А мы долго размышляли, какую же очередную интересную акцию нам придумать на умные замки. И мы придумали совместную акцию Теслы и Филлипса. Неожиданно. Всю следующую неделю при покупке замка Philips DDL 702 Easy Key вы увозите этот замок на Тесле и катаетесь на ней целый час. Ну, это при условии, что, конечно, вы по-прежнему не успели еще купить себе Теслу. Всем добра!